Разжигаем костерок. Сначала собираем ветки, маленькие веточки. Собираем в кучу листья, травку сухую. Кладем бумагу вниз, сверху веточки мелкие, чтобы это все хорошо разгорелось. Заготавливаем более крупные ветки. Если хотите, чтобы это загорелось намного быстрее, можно плеснуть жидкости для розжига. Или если влажная погода, поливаем это все жидкостью. И поджигаем. Вот так вот. Вот это хорошо полохнуло. С жидкостью намного быстрее. Теперь трава горит, надо ее все это позбивать, чтобы не было возгорания. Погода сухая. Все это в кучку сбиваем. Весь этот огонь лишний. Подгребаем все в костерок. Вот так. Трава вокруг выгорела, все, опасность миновала возгорания. Теперь на это можно смотреть вечно. Огонь — это одна из 3 вещей, на которые можно смотреть вечно. Спасибо за внимание. До свидания.